Хай. Здравствуйте, мои многоуважаемые граждане, председательствующие заседатели, леди и джентльмены, сэри и сэрихи и прочие, смотрящие весь этот контент, интернет-контент называется, да? Так вот, сегодня получается, сегодня, кстати, первый день весны. Поздравляю всех, весна 24 года. Всем привет, наконец-то мы пережили очередную зиму. Сейчас будет весна, дай бог, короче, все будет хорошо. Тепло, сухо и сыто. Сыто пьяно. Ладно, начал я тут пару дней назад, получается, 2 рабочих дня потратил, 2,5, если быть точнее, не врать. 2,5 дня назад начал сие сооружение, и вот что за сооружение. Получается, изготавливаю я камин очередной в частном доме, внутри частного дома. Хорошо, зимой в тепле работать, замечательно. Все натоплено, сухо, чисто. Короче, хорошо. Так вот, камин у нас получается невеликий угловой камин. Особый интересный момент, особая особенность этого камина в том, что он не прямой и не угловой, не под 45, а как видно, вот, если брать относительно стены вот здесь, вот так вот, оп, вот у нас 90 градусов, вот тот угол, да, вот это. А камин у нас получается примерно градусов под не 90, а как это получается? Ой, не 45, если бы вот так был 45, короче, градусов 60 получается. Относительно ватерлинии. Градусов 60 относительно ватерлинии, уровня линии горизонта, и по гринвичскому меридиану тоже. Ну, короче, вот такая вот. Получается вот 60 градусов. И, ребятушки мои дорогие соглядатые, я вам честно скажу, это вызывает определенные сложности при монтаже данного сооружения. Ну, потому, я думаю, если кто соображает, тот поймет, почему сложности возникают. Но для особо непосвященных могу обозначить. Основная сложность собрать вот эти вот углы. Вот этот и вот этот. Как видно, вот он видите, идет раз, маленечко, и вот так вот. Это у нас 60, ну и 60, там 77, 63, я не знаю, кто его мерил там штангенциркулем. А вот этот вот уголок, это, ну, здесь ничего сложного особо. Здесь, вот как видно, берем вот этот целый кирпич, условно. А этот, ну, вот здесь выпиливаем небольшую часть от следующего. Ну, или этот, наоборот, выпиливаем вот так. Тут никакой сложности особо. Просто каждый раз надо какую-то половинку выпиливать. А вот этот вот угол с этой стороны уголок дает просраться, короче, честно скажу. Он потому что надо еще, вот здесь, смотрите, нету перевязки, ее никак не сделаешь тут. Здесь получается ровная линия. Здесь надо все до миллиметрика как бы вымерять, до сантиметрика, там, я не знаю, до микрончика. Или, как бы сказал мой сын младший, до пикселя, до самого маленького пикселя надо все вымерять. Чтобы, и то все равно, если, как заметно, видите, немного вот идет, раз, тык, сюда ушло маленько, здесь ушло, ну, в принципе, в общей массе ровно получается. Основная сложность, то, что надо выпиливать, получается, вот этот кирпич надо выпиливать, вот как видно, и вот этот. И все под определенными углами, каждый замерять, короче, распиловки, капец, короче. Но, как говорится, папка Артемка любит, ну, поебаться, по-русски говоря. Так что для меня никакой сложности особо. Но заморочка есть, конечно. Приходится помучиться немного. Но я люблю это дело. Я люблю. Я и в совершенстве обладаю всеми технологиями и навыками по производству сей ебли. Простите за мой французский. Но по-другому это назвать нельзя. Здесь действительно, может быть, кто не особо посвящен, показал, ну что там, да, два, там, тут подрезал, тут подрезал. Тут на каждом ряду все это подрезать, вымерять. Тут, ну, короче, сложновато, если честно. Особенно, ну, я не Михалыч,
Если кто понимает, о чем я. Я так не умею, как он особо, ну и особо не хочу. Ну, вот как есть. Еще одна интересная особенность этого камина. Здесь будет стоять дверка. Вот она, каминная, да? А как заметно, у нас дверка, ну, такую приобрели. Она без всяких этих поддувальных отверстий. Короче, без ничего, просто глухая получается. Ну, здесь стекло будет, сейчас его нету, убрали просто. И получается, для того, чтобы данное сооружение с этой дверкой работало, мне пришлось выдумать поддув воздуха. Будет вот с боков, вот здесь поддув воздуха. Не как обычно вот здесь он будет заходить. Вот сюда уже дверка встанет, вот на этот кирпич. Сейчас, ну, я поставлю, потом увидите. А поддув у нас будет организован вот здесь. Сейчас, ну, 3 ряда положу. Вот здесь будет щель, получается, в топке. Или как, ну, технологическая щель, наверное, да, называется? Или как это? Ну да, щель. Щель по технологии, которая положена. А сам поддув, сам приток воздуха в эту щель будет вот из этих вот отверстий. Вот одно, вот другое. Ну, которые идут вот отсюда. Если показать, вот оно, не знаю, видно, нет, вон там, да, вон видно. С этой, ну и с другой стороны такое же. То бишь с дровника будет отсюда из-под низу браться воздух, проходить вот здесь внутри. И здесь с краев за дверкой задуваться, оно же... Ну и, короче, я думаю, будет хорошо. Да, это я бы даже сказал. Ну, я так рассчитываю. Потому что я делал что-то подобное где-то. Если честно, конкретно такого не делал ни разу. Вот прям натурально, что вот так вот глухая дверька стояла и там все поддувало. Но печники вроде Михалыч опять того же самого делают. Мне показывают, рассказывают, говорят, так можно делать. Вот сейчас сделаем, посмотрим. И самому интересно, что получится. И получится дверка небольшая, тут такая прям, ну, аккуратненькая. Я думаю, в конечном варианте, вот следующую серию засниму, тут будет довольно-таки интересный камин такой, небольшой, аккуратный. Ну, посмотрим, как выйдет. Ну и поэтому на этом, я думаю, пока все. Продолжаем монтировать сие сооружение. А вам всех благ, доброго настроения, там, теплой весны, жаркого лета, жаркого и благополучного. И, ну, на этом все. Пока-пока. Хоп-хэй, асталависты всем. Ну и, как говорили кубинские революционеры, но пасарам. Всем пока.